Олег Степанович стоял у окна и смотрел на двор, где когда-то играли его дети. Теперь там бегала девочка в красной куртке, и он не знал, как ее зовут. Раньше он знал всех детей во дворе по именам, мог рассказать, кто в какой класс ходит и что любит. Но годы сделали свое дело, и теперь ему было тяжело даже просто стоять без опоры. Квартира казалась слишком большой для одного человека. 3 комнаты, высокие потолки, старый паркет, который скрипел в определенных местах. Олег Степанович помнил каждую трещину на стенах, каждое пятно на обоях. Эта квартира была его жизнью, его крепостью, местом, где он вырастил 2 сыновей после смерти жены. Марина умерла 23 года назад, когда Денису было всего 15, а Андрею 20. Рак унес ее за 4 месяца. Олег Степанович не успел даже толком осознать, что происходит. Она жаловалась на усталость, потом начала худеть, потом врачи развели руками. Он помнил ее последние слова: «Позаботься о мальчиках». Он выполнил обещание. Работал на 2 работах, чтобы прокормить семью, следил, чтобы дети учились, не связались с плохой компанией. Андрей поступил в институт, правда, не на бюджет, пришлось платить. Денис тоже получил образование, хотя учился хуже старшего брата. Дверь открылась без стука. Андрей всегда входил так, будто это была его квартира. Впрочем, он и жил здесь последние 5 лет, переехав после развода. Его жена Светлана не выдержала постоянных задержек на работе и подозрений в изменах, которые, кстати, имели основания. Андрей встречался с коллегой по работе, думал, что Светлана не узнает, но женщины всегда чувствуют такие вещи. «Отец, ты лекарство принял?» — спросил Андрей, проходя в комнату. Олег Степанович кивнул, не оборачиваясь от окна. Таблетки лежали на тумбочке целой пачкой. От давления, от сердца, от суставов, от желудка. Каждое утро начиналось с ритуала: проглотить десяток разноцветных капсул, запить водой, ждать, пока подействуют. «Денис звонил», — сказал Андрей, доставая из холодильника вчерашний борщ. Сказал, что приедет на следующей неделе. Олег Степанович почувствовал, как что-то дрогнуло внутри. Младший сын приезжал редко, раз в год, максимум 2. Жил далеко, работал в крупной компании, зарабатывал хорошо. У него была семья, жена Ольга и дочка Кристина. Девочке уже 13, но Олег Степанович видел ее всего раза 4 в жизни. Когда они приезжали, квартира наполнялась жизнью. Денис рассказывал истории из своей работы, Ольга помогала убираться, хотя Олег Степанович просил не нужно. Кристина сидела в углу с телефоном, иногда поднимая глаза и улыбаясь деду. «Хорошо», — только и сказал Олег Степанович. Андрей разогрел борщ, сел за стол и начал есть, не предлагая отцу. Олег Степанович и не хотел есть. Аппетит пропал месяца 3 назад, еда казалась безвкусной, пережевывать было тяжело. Врач сказал, что это нормально в его возрасте, но Олег Степанович знал, что это ненормально. Тело отказывалось работать, органы сдавались один за другим. «Я сегодня поздно вернусь», — сказал Андрей, доедая борщ. «У нас совещание. Можешь сам ужин разогреть?» «Могу», — ответил Олег Степанович, хотя не был уверен. Андрей ушел, хлопнув дверью. Квартира снова наполнилась тишиной. Олег Степанович вернулся к окну. Девочка в красной куртке исчезла, двор опустел. Где-то вдалеке лаяла собака, проезжали машины, но до Олега Степановича эти звуки доходили приглушенно, словно он находился под водой. Он думал о завещании. Нотариус сказал, что все правильно оформлено, документ имеет юридическую силу. Олег Степанович долго размышлял, прежде чем принять решение. Андрей был рядом, это правда. Покупал продукты, возил к врачам, следил за лекарствами. Но Олег Степанович видел,
как сын смотрит на квартиру. Видел этот оценивающий взгляд, понимание, сколько все это стоит. Квартира находилась в центре, в старом доме, но район был престижный. Продать ее можно было за большие деньги. Денис никогда не говорил о квартире. Приезжал, обнимал отца, спрашивал о здоровье, рассказывал о своей жизни. Никаких намеков, никаких вопросов о завещании. Может, потому что у него все было хорошо в жизни. Может, потому что он действительно не думал о наследстве. Олег Степанович не знал наверняка, но чувствовал. Денис любил его просто так, не потому что ждал чего-то взамен. А еще была Кристина. Девочка с серьезными глазами, которая всегда здоровалась первой и спрашивала, как у деда дела. В последний приезд она принесла ему книгу, сказала, что это ее любимая, и она хочет, чтобы дед тоже прочитал. Олег Степанович не любил читать, зрение подводило, но взял книгу и потом действительно осилил несколько глав. История про старика, который ловил огромную рыбу. Он не понял смысла, но ему понравилось, что Кристина подумала о нем. Вечером Олег Степанович попытался разогреть себе ужин, но руки тряслись так сильно, что он пролил суп на плиту. Пришлось вытирать, а нагибаться было больно. Он сел на стул и просто сидел, глядя на грязную плиту, чувствуя, как накатывает усталость. Не физическая усталость, хотя и она тоже, а какая-то глубинная, от жизни. Андрей вернулся поздно ночью, когда Олег Степанович уже лежал в кровати. Слышал, как сын прошел в свою комнату, как хлопнула дверь. Потом тишина. Олег Степанович закрыл глаза и подумал, что хорошо бы завтра встретить Дениса. Но младший сын должен был приехать только через неделю. Денис приехал в среду, когда Андрея не было дома. Олег Степанович услышал звонок в дверь и с трудом поднялся с дивана. Открыл и увидел младшего сына, который стоял с большим пакетом в руках и улыбался. «Привет, отец», — сказал Денис и обнял его. Олег Степанович почувствовал запах одеколона и свежести. Денис всегда хорошо выглядел, выбрит, в чистой рубашке, начищенные ботинки. Рядом с ним Олег Степанович ощущал себя развалиной, хотя Денис никогда не давал это понять. «Проходи», — пригласил Олег Степанович. Они прошли на кухню. Денис достал из пакета продукты: свежий хлеб, колбасу, сыр, фрукты, торт. «Ольга и Кристина передают привет», — сказал Денис, раскладывая покупки. Они хотели приехать, но у Кристины контрольные, не смогли вырваться. «Ничего», — ответил Олег Степанович. «Как она? Учится хорошо?» «Отлично», — улыбнулся Денис. «Переходит в 8 класс, хочет поступать в медицинский. Говорит, будет хирургом». Олег Степанович кивнул. Он гордился внучкой, хотя почти не знал ее. Но то, что она хочет быть врачом, радовало. Значит, растет правильным человеком, думает о других. Они сидели на кухне и пили чай. Денис рассказывал о работе, о новом проекте, о том, как они с Ольгой планируют поехать летом на море. «Может, ты тоже с нами поедешь?» — предложил Денис. «Море, солнце, воздух. Тебе полезно будет». Олег Степанович покачал головой. «Я никуда не поеду. Здесь мое место». Денис не настаивал, только грустно посмотрел. Олег Степанович понимал, что сын видит его состояние, понимает, что времени осталось немного. Но они оба молчали об этом, как будто слова могли ускорить неизбежное. Вечером вернулся Андрей. Увидев Дениса, он кивнул, но не улыбнулся. «Приехал, значит», — сказал он, снимая куртку. «Приехал», — подтвердил Денис. «Как дела?» «Работаю», — коротко ответил Андрей и прошел в свою комнату. Денис посмотрел на отца с вопросом в глазах, но Олег Степанович только развел руками. Братья никогда не были близки.
Разница в 5 лет казалась пропастью, когда они были детьми, а потом просто укоренилась. Андрей всегда был серьезным, замкнутым, а Денис веселым и открытым. После смерти матери Андрей как будто окаменел, перестал улыбаться, стал жестким. Денис, наоборот, старался поддерживать отца шутками и оптимизмом. Олег Степанович помнил, как после похорон Марины Андрей сказал ему: «Не волнуйся, отец, я все возьму на себя». И правда взял. Помогал с младшим братом, следил, чтобы тот делал уроки, ходил в школу. Но была в этом какая-то холодность, обязанность, а не любовь. Денис это чувствовал и со временем отдалился от старшего брата. Ночью Олег Степанович не мог заснуть. Лежал и слушал, как в соседней комнате Денис что-то смотрит по телефону, как Андрей ворочается в своей кровати. Дом был полон, но Олег Степанович чувствовал себя одиноко. На следующий день они втроем сидели за столом. Андрей молчал, Денис пытался разговорить брата, Олег Степанович ел медленно и с трудом. Еда застревала в горле, приходилось запивать водой после каждого куска. «Отец, ты совсем не ешь», — заметил Денис. «Может, к врачу съездить?» «Был у врача», — ответил Олег Степанович. «Все, что могли, уже сделали». Денис замолчал. Андрей поднял глаза от тарелки и посмотрел на отца долгим взглядом. Олег Степанович выдержал этот взгляд, не отвел глаза. Он знал, о чем думает старший сын. О том, сколько времени осталось, что будет с квартирой, как все распределится. После обеда Денис предложил погулять. Они спустились во двор. Олег Степанович опирался на трость, которую купил месяц назад. Ходить без нее стало невозможно, ноги подкашивались, равновесие уходило. «Помнишь, как мы здесь играли в футбол?» — спросил Денис, кивая на площадку. Олег Степанович помнил. Денис был вратарем, а Андрей нападающим. Они гоняли мяч до темноты, потом приходили домой грязные и счастливые. Марина ругалась, но не всерьез, в ее глазах была любовь и гордость за сыновей. «Помню», — сказал Олег Степанович. «Я скучаю по тем временам», — признался Денис. Все было проще. Они сели на лавочку. Денис молчал, а потом неожиданно спросил: «Отец, ты счастлив?» Вопрос застал Олега Степановича врасплох. Он долго думал, прежде чем ответить. «Не знаю. Я прожил жизнь. Вырастил вас. Это было моим счастьем. А сейчас? Сейчас я устал». Денис положил руку на плечо отца, и они так сидели, не говоря больше ни слова. Олег Степанович чувствовал тепло руки сына и думал, что это и есть настоящее счастье, простая человеческая близость без слов и ожиданий. Вечером Денис уехал, обнял отца на прощание, сказал, что приедет еще. Олег Степанович кивнул, зная, что может не дожить до следующего визита, но не сказал этого вслух. Андрей молча смотрел телевизор. Олег Степанович сел рядом, и они вместе смотрели новости. Говорили о политике, экономике, проблемах, которые Олегу Степановичу казались далекими и неважными. Его мир сузился до этой квартиры, до комнат, где он прожил 40 лет. «Отец», — вдруг сказал Андрей, — «ты же оставишь квартиру мне, правда? Я ведь забочусь о тебе». Олег Степанович почувствовал, как внутри что-то сжалось. Он повернулся к сыну и увидел в его глазах не любовь, а расчет. «Увидишь», — только и сказал он. Андрей хотел что-то добавить, но передумал и снова уставился в телевизор. Олег Степанович поднялся и ушел в свою комнату. Лег на кровать и закрыл глаза. Сердце билось неровно, в груди ныло. Он знал, что конец близко, чувствовал это всем телом. Ночью ему стало плохо. Боль пронзила грудь, дыхание перехватило. Он попытался позвать Андрея,
но голос не слушался. Олег Степанович лежал в темноте, чувствуя, как жизнь уходит из него, и последнее, о чем он подумал, была Марина и то, как она улыбалась, когда они были молоды. Андрей нашел отца утром. Он зашел в комнату, чтобы спросить, будет ли тот завтракать, и увидел его лежащим на кровати в неестественной позе. Сначала подумал, что отец спит, но потом понял. Он стоял несколько минут, не двигаясь, просто глядя на неподвижное тело. Потом достал телефон и вызвал скорую. Врачи приехали быстро, констатировали смерть, сказали, что инфаркт. Андрей кивал, слушал, подписывал бумаги. Все происходило как во сне. Денису он позвонил через час. Младший брат не сразу ответил, потом в трубке раздался его сонный голос. «Алло?» «Отец умер», — сказал Андрей без предисловий. Тишина. Потом: «Как?» «Сердце. Ночью. Я нашел его утром». Еще одна пауза, и Денис сказал: «Я приеду. Сегодня». Андрей положил трубку и сел на диван. Квартира казалась еще больше и пустее, чем раньше. Он посмотрел на закрытую дверь комнаты отца и почувствовал что-то странное внутри. Не горе, не печаль, а скорее облегчение. Отец больше не мучается, а Андрею больше не нужно заботиться о нем, возить к врачам, покупать лекарства, слушать одни и те же истории из прошлого. Но следом пришла вина за эти мысли. Андрей закрыл лицо руками и попытался выдавить из себя слезы, но они не шли. Он просто сидел в тишине и ждал, когда приедет брат. Денис появился вечером. Приехал с женой и дочерью. Ольга сразу заплакала, обняла Андрея, сказала, как им жаль. Кристина стояла в стороне, бледная, с опущенными глазами. Денис молчал, только крепко пожал руку брату. Они сидели на кухне, пили чай, который заварила Ольга. Разговаривали тихо, обсуждали похороны. Нужно было выбрать гроб, договориться с кладбищем, заказать поминки. Андрей взял на себя организацию, он всегда был хорош в таких вещах. Денис согласился помочь с деньгами. «Я оплачу половину», — сказал он. «Не нужно», — ответил Андрей. «Я справлюсь». «Это и мой отец тоже», — настоял Денис. Андрей пожал плечами и согласился. Ему было все равно. Кристина не пошла смотреть на деда. Сказала, что хочет запомнить его живым. Ольга ее поддержала, сказала, что девочке не нужно видеть такое. Андрей подумал, что это правильно, хотя сам в ее возрасте видел мертвую мать и ничего, выжил. Похороны назначили на субботу. Пришли соседи, старые друзья отца, несколько дальних родственников, о которых братья даже не помнили. Гроб опустили в землю рядом с могилой матери. Священник читал молитвы, люди крестились, кто-то плакал. Андрей стоял с каменным лицом, Денис утирал слезы. Кристина держала мать за руку и смотрела в землю. После похорон собрались на поминках в кафе. Ели, пили, вспоминали Олега Степановича. Говорили, что он был хорошим человеком, заботливым отцом, трудягой. Андрей слушал и думал, что все это правда, но почему-то не трогало его. Денис рассказывал истории с детства, смешные случаи, и люди смеялись сквозь слезы. Когда все разошлись, братья остались вдвоем. Ольга увезла Кристину домой, сказав, что девочке нужно отдохнуть. Они сидели в пустой квартире отца и молчали. «Надо разбирать вещи», — наконец сказал Андрей. «Давай завтра», — предложил Денис. «Сегодня не хочется». Андрей кивнул. Они выпили еще по рюмке и разошлись по комнатам. Денис остался ночевать, не хотел ехать домой так поздно. Утром они начали разбирать вещи отца. Одежду сложили в пакеты, чтобы отдать нуждающимся. Документы откладывали отдельно. Андрей нашел старые фотографии, на которых они с Денисом были еще детьми.
Показал брату, и тот улыбнулся. Смотри, какие мы были маленькие. Среди бумаг Андрей наткнулся на конверт с печатью нотариуса. Открыл его и начал читать. Лицо его постепенно каменело, руки сжимались сильнее. Денис заметил это и спросил, что там. Андрей молча протянул ему конверт. Денис взял, прочитал и побледнел. «Это завещание», — сказал он тихо. «Да», — процедил Андрей. «Завещание, по которому квартира отходит твоей дочери». Денис перечитал документ еще раз, не веря глазам. Олег Степанович действительно оставил квартиру Кристине. Не Андрею, который ухаживал за ним, не Денису, а внучке. «Я не понимаю», — пробормотал Денис. «Почему он?» «Ты не понимаешь?» Голос Андрея звучал холодно. «Ты прекрасно понимаешь. Ты его обработал. Приезжал со своей семейкой, строил из себя заботливого сына, и вот результат». «Что?» Денис посмотрел на брата с недоумением. «Ты о чем?» «Я о том, что ты манипулировал отцом», — выкрикнул Андрей. «Я здесь жил, ухаживал за ним, а ты раз в год приезжал и играл в любящего сына. И он купился». «Андрей, успокойся», — Денис попытался взять себя в руки. «Я не знал про завещание». «Клянусь, не знал». «Конечно, не знал», — усмехнулся Андрей. «Только квартира почему-то досталась твоей дочери». «Случайность, да? Может, отец хотел, чтобы у Кристины было будущее. У нее образование впереди, институт. А у меня что, прошлое?» Рявкнул Андрей. «Я 5 лет за ним ухаживал. Я отказался от личной жизни. Я имею право на эту квартиру». Денис сжал кулаки, пытаясь сдержать гнев. «Ты ухаживал за отцом из любви или в расчете на наследство?» Этот вопрос прозвучал как пощечина. Андрей побледнел, потом покраснел. «Убирайся», — сказал он тихо и страшно. «Убирайся отсюда. Это моя квартира». «Нет», — возразил Денис. «По завещанию она принадлежит Кристине». «Я оспорю завещание», — пообещал Андрей. «И докажу, что отец был не в себе, когда его составлял». «Попробуй», — ответил Денис и вышел из квартиры. Денис приехал домой в состоянии шока. Ольга сразу поняла, что что-то случилось. Он рассказал ей про завещание и про ссору с братом. Ольга слушала молча, а потом сказала: «Значит, квартира теперь Кристины?» «Формально да», — ответил Денис. «Но Андрей хочет оспорить завещание». «И что ты будешь делать?» Денис задумался. Он не хотел судиться с братом, не хотел портить последние родственные связи. Но и отдавать квартиру просто так тоже не собирался. Это было последнее желание отца, и нужно было его уважать. «Я найду адвоката», — решил он. «Если Андрей хочет войны, он ее получит». Ольга вздохнула, но не стала спорить. Она знала, что когда Денис что-то решал, переубедить его было невозможно. Кристина узнала о завещании вечером. Родители позвали ее на кухню и объяснили ситуацию. Девочка слушала с расширенными глазами, не веря услышанному. «То есть дед оставил мне квартиру?» — переспросила она. «Да», — подтвердил Денис. «Но почему? Я же почти его не знала». «Он тебя любил», — сказал Денис. «Хотел, чтобы у тебя было будущее». Кристина замолчала, переваривая информацию. Потом спросила: «А дядя Андрей злится?» «Дядя Андрей недоволен», — осторожно ответила Ольга. «Но это не твоя вина». Девочка кивнула, но было видно, что она расстроена. Она любила деда, хоть и видела его редко, и не хотела, чтобы из-за нее возникали проблемы в семье. На следующий день Денис пошел к адвокату. Тот изучил завещание и сказал, что документ составлен правильно, а спорить его будет сложно. «Но ваш брат может попытаться доказать,
что отец был недееспособен на момент составления завещания, предупредил адвокат. Тогда понадобятся медицинские документы, свидетельские показания. У отца была куча болезней, но он был в здравом уме, возразил Денис. Это нужно будет доказать в суде. Денис понял, что впереди долгая и неприятная борьба. Но другого выхода не было. Андрей тем временем тоже нашел адвоката. Молодого, агрессивного парня, который пообещал сделать все, чтобы выиграть дело. «У вас хорошие шансы», — сказал он. «Вы жили с отцом, ухаживали за ним. Можно аргументировать, что он был под давлением или в состоянии, когда не мог адекватно оценивать свои решения. Но он был нормальным», — возразил Андрей. Адвокат посмотрел на него с усмешкой. «В суде важна не правда, а то, что можно доказать. Если мы найдем врачей, которые подтвердят, что у вашего отца были проблемы с памятью или психикой, дело наше». Андрей кивнул. Ему было все равно, какими методами добиваться справедливости. Он потратил 5 лет своей жизни на заботу об отце и не собирался уходить с пустыми руками. Через неделю Денису пришла повестка в суд. Андрей подал иск о признании завещания недействительным. В документе говорилось, что Олег Степанович на момент составления завещания находился в состоянии, не позволяющем ему адекватно оценивать последствия своих действий. Денис прочитал иск и почувствовал, как внутри закипает гнев. Брат не просто оспаривал завещание, он пытался очернить память отца, представить его неадекватным стариком. Он позвонил Андрею. Тот ответил не сразу. «Ты серьезно?» — спросил Денис без приветствия. «Ты действительно будешь утверждать, что отец был невменяемым?» «Он был болен», — ответил Андрей холодно. «У него были проблемы со здоровьем». «Со здоровьем, но не с головой. Он прекрасно соображал до самого конца. Это твое мнение. Это факт. Андрей, одумайся. Это же наш отец. Ты хочешь опозорить его память?» «Я хочу получить то, что заслужил», — ответил Андрей и отключился. Денис швырнул телефон на диван. Ольга смотрела на него с тревогой. «Он не остановится», — сказала она. «Я тоже», — пообещал Денис. Суд назначили через месяц. За это время обе стороны собирали доказательства. Адвокат Андрея опросил врачей, которые лечили Олега Степановича. Нашелся один терапевт, который сказал, что старик иногда путал даты и забывал, принимал ли лекарства. Это было слабое доказательство, но адвокат представил его как свидетельство деменции. Адвокат Дениса нашел нотариуса, который составлял завещание. Тот подтвердил, что Олег Степанович был абсолютно вменяем, отвечал на вопросы четко и понимал, что делает. Также нашлись соседи, которые говорили, что Олег Степанович до последних дней был в ясном уме, общался с ними, обсуждал новости. Кристина очень переживала. Она не хотела идти в суд, не хотела участвовать в этом разбирательстве. Но адвокат сказал, что ее присутствие необходимо. «Ты наследница», — объяснил он. «Судья должен видеть, ради кого составлялось завещание». Девочка согласилась, хотя при мысли о суде ей становилось плохо. День суда выдался пасмурным. Денис приехал с семьей рано утром. Кристина была бледной, руки у нее дрожали. Ольга держала ее за руку и тихо подбадривала. Андрей уже был в здании суда. Он стоял в коридоре со своим адвокатом и что-то обсуждал. Увидев брата, он отвернулся. Денис почувствовал боль в груди. Они с Андреем никогда не были близки, но все же оставались братьями. А теперь стали врагами. Зал заседаний оказался меньше, чем Денис представлял. Судья, женщина лет 50 с усталым лицом, заняла свое место и попросила всех сесть. «Рассматривается дело о признании завещания Олега Степановича недействительным», — начала она.
Истец утверждает, что завещатель на момент составления документа не мог адекватно оценивать свои действия. Ответчик возражает. Слушаем стороны. Адвокат Андрея встал и начал излагать позицию. Он говорил о том, что Олег Степанович страдал множеством заболеваний, принимал сильные лекарства, которые могли влиять на его сознание. Приводил показания терапевта о забывчивости. Утверждал, что младший сын манипулировал отцом, используя внучку как инструмент для получения квартиры. Денис слушал и чувствовал, как кровь приливает к лицу. Он хотел вскочить и закричать, что все это ложь, но адвокат предупредил его, чтобы он молчал. Когда адвокат Андрея закончил, слово взял адвокат Дениса. Он говорил спокойно и убедительно. Объяснял, что забывчивость в пожилом возрасте не означает недееспособности. Представил показания нотариуса, соседей, других врачей. Подчеркнул, что Олег Степанович составил завещание сознательно, по собственной воле, без какого-либо давления. Истец утверждает, что ответчик манипулировал отцом, сказал адвокат. Но где доказательства? Денис приезжал раз в год, проводил с отцом несколько дней. Разве это манипуляция? А вот истец жил с отцом постоянно. Если говорить о давлении, то скорее можно заподозрить его. Андрей побледнел от гнева. Его адвокат вскочил. Возражаю. Это голословное обвинение. Принято, кивнула судья. Прошу сторону ответчика придерживаться фактов. Затем начался допрос свидетелей. Первым вызвали терапевта, который лечил Олега Степановича. Врач подтвердил, что пациент иногда забывал детали, но в целом был адекватен. Вы можете утверждать, что он не понимал, что делает, когда составлял завещание? Спросил адвокат Дениса. Нет, не могу, честно ответил врач. Забывчивость не равна невменяемости. Потом вызвали нотариуса. Тот рассказал, как проходила процедура составления завещания. Олег Степанович пришел ко мне сам, сказал нотариус. Четко изложил свою волю. Я задал ему несколько вопросов, чтобы убедиться, что он понимает последствия. Он ответил на все без запинки. Были ли с ним родственники? Спросил адвокат Андрея. Нет, он был один. Может, ему кто-то подсказал, что говорить. Я не могу знать, что было до его прихода ко мне, ответил нотариус. Но во время составления завещания он был один, и я убежден, что действовал по собственной воле. Затем вызвали соседку, пожилую женщину, которая жила этажом ниже. Она рассказала, что Олег Степанович часто спускался к ней на чай, они беседовали. Он был нормальным? Спросил адвокат Дениса. Абсолютно, кивнула женщина. Мы с ним обсуждали новости, политику, он помнил даты, имена. Был очень светлой головы. А как он относился к сыновьям? Спросил адвокат Андрея. Женщина помолчала, потом сказала, про младшего всегда с теплотой говорил. Про старшего не очень. Что значит не очень? Ну, говорил, что тот заботится о нем, но больше из обязанности, чем из любви. Андрей сжал кулаки. Денис опустил глаза. Судья объявила перерыв. Все вышли в коридор. Кристина прижалась к матери и тихо плакала. «Мне плохо», — шептала она. «Я не хочу этого». «Потерпи, милая», — гладила ее по голове Ольга. «Скоро все закончится». Денис подошел к Андрею. Тот стоял у окна и смотрел на улицу. «Андрей, давай остановим это», — сказал Денис. «Мы же братья». «Были братьями», — ответил Андрей, не оборачиваясь. «Теперь мы противники». «Это того стоит? Разрушать семью из-за квартиры?» Андрей повернулся к нему. В его глазах было столько боли и злости, что Денис отступил. «Ты не понимаешь», — сказал Андрей тихо. «Я потратил 5 лет.
Я отказался от всего. От личной жизни, от карьеры. Я жил в этой проклятой квартире и ухаживал за отцом, который так и не полюбил меня. И что я получил? Ничего. А ты приезжал раз в год, улыбался, и вот, пожалуйста, квартира твоей дочери. Это справедливо? Денис не знал, что ответить. Он понимал боль брата, но не мог согласиться с его методами. Отец хотел, чтобы у Кристины было будущее, попытался объяснить он. У меня тоже есть будущее, отрезал Андрей. Или было. До этого завещания. Он развернулся и ушел. Денис смотрел ему вслед и чувствовал, как рушится последняя связь между ними. Заседание продолжилось. Судья задавала вопросы, изучала документы. Потом спросила, хотят ли стороны что-то добавить. Адвокат Андрея встал и сказал: «Ваша честь, мы считаем, что завещание составлено под влиянием манипуляций со стороны младшего сына. Олег Степанович был одинок, болен, уязвим. Денис использовал это, подкупая отца редкими визитами и вниманием внучки. Это неправда». Не выдержал Денис. «Прошу соблюдать порядок», — строго сказала судья. Денис сел, но внутри все кипело. Адвокат Дениса тоже встал. «Ваша честь, все доказательства говорят о том, что Олег Степанович был вменяем и действовал по собственной воле. Истец не представил ни одного убедительного доказательства обратного. Его позиция основана на эмоциях и обиде, а не на фактах». Судья записала что-то в своих бумагах, потом подняла голову. «Дело сложное. Мне нужно время, чтобы все изучить. Объявляю перерыв на 2 недели. Следующее заседание назначается на такое-то число». Все встали. Судья ушла. Адвокаты начали собирать документы. Денис обнял Кристину. «Все будет хорошо», — шептал он, но сам не верил в эти слова. Они вышли из здания суда. На улице было холодно, моросил дождь. Кристина дрожала, то ли от холода, то ли от стресса. Ольга закутала ее в шарф. «Поехали домой», — сказала она. Они сели в машину и поехали. Денис вел молча, сжимая руль. Он думал о том, что произошло, о брате, об отце. Почему отец сделал именно так? Почему не разделил квартиру поровну? Или не оставил Андрею, который действительно заботился о нем? Но потом он вспомнил разговор с отцом, когда тот сказал, что устал. Вспомнил, как Андрей спросил про завещание прямым текстом. И понял, отец увидел в старшем сыне не любовь, а расчет. И решил по-своему. 2 недели тянулись мучительно долго. Денис не мог сосредоточиться на работе, Кристина плохо спала, Ольга пыталась держать семью в тонусе, но было видно, что и она на пределе. Андрей тем временем не сидел сложа руки. Он нашел еще одного врача, который согласился дать показания о том, что у Олега Степановича могли быть признаки старческой деменции. Врач не лечил его лично, но готов был высказать мнение на основании медицинской карты. Также адвокат нашел психолога, который объяснил бы суду механизм манипуляции стариками через внуков. Это была тонкая стратегия – не обвинять Дениса напрямую, а создать впечатление, что отец мог подпасть под влияние, сам того не понимая. За день до суда Денис получил сообщение от Андрея. Короткое, последний шанс. Откажитесь от квартиры добровольно, и я не буду требовать компенсации за уход. Денис показал сообщение адвокату. Тот усмехнулся. Он нервничает. Понимает, что дело может проиграть. Что ответить? Ничего. Пусть нервничает дальше. Но Денис все же ответил: я не откажусь. Это была воля отца. Андрей прочитал сообщение и выключил телефон. Он сидел в той самой квартире, которая стала причиной раздора. Смотрел на стены, которые помнили его детство, юность,
взрослую жизнь. Эта квартира была его домом больше, чем любое другое место. И теперь ее могли отнять. Он думал о том, правильно ли поступает. Может, стоило отпустить. Найти другое жилье, начать новую жизнь. Но потом вспоминал 5 лет ухода за отцом. Бессонные ночи, когда тот кричал от боли. Походы к врачам, аптеке, процедуры. Отказ от отношений, потому что ни одна женщина не хотела жить с больным стариком. И это все ради чего? Чтобы брат, который появлялся раз в год, получил квартиру для своей дочери? Нет. Это было несправедливо. Следующее заседание началось в 10 утра. Зал был тот же, судья та же. Но атмосфера изменилась. Все понимали, что сегодня будет вынесено решение. Сначала выступил новый врач, которого привел Андрей. Он говорил медицинским языком о деменции, когнитивных нарушениях, влиянии лекарств на психику. Адвокат Дениса задавал вопросы, пытаясь выяснить, лечил ли врач Олега Степановича лично. Тот признал, что нет, основывается только на медицинской карте. То есть вы никогда не разговаривали с пациентом? Уточнил адвокат. Нет. Тогда как вы можете утверждать, что он был недееспособен? Я говорю о возможности, ответил врач. Симптомы, описанные в карте, могут указывать на начальную стадию деменции. Могут, но не обязательно. Верно. Адвокат Дениса сел, довольный. Это свидетельство было слабым и не добавляло веса позиции Андрея. Затем вызвали психолога. Тот рассказал о том, как пожилые люди могут подпадать под влияние родственников, особенно если те используют детей или внуков. Говорил убедительно, с примерами из практики. Мог ли Олег Степанович быть подвержен такому влиянию? Спросил адвокат Андрея. Теоретически да, ответил психолог. Если человек одинок, болен, он становится уязвим. Внимание внучки могло вызвать сильные эмоции, желание одарить ее. Адвокат Дениса снова задавал вопросы. Вы общались с Олегом Степановичем? Нет. Тогда как вы можете утверждать, что он был подвержен манипуляции? Я не утверждаю. Я говорю о возможности. Возможность есть всегда. Но где доказательства? Психолог не ответил. Затем слово взяла судья. Она долго говорила, излагая все обстоятельства дела. Перечисляла показания свидетелей, документы, аргументы сторон. Денис слушал и пытался понять по ее лицу, какое будет решение, но оно оставалось непроницаемым. Наконец она сказала, суд приходит к выводу, что завещание Олега Степановича составлено в соответствии со всеми требованиями закона. Доказательств его недееспособности на момент составления документа представлено не было. Показания свидетелей подтверждают, что завещатель был в ясном уме и действовал по собственной воле. Что касается обвинений в манипуляции, то они носят характер предположений и не подтверждены фактами. Иск о признании завещания недействительным отклоняется. Завещание остается в силе. Андрей замер. Он не верил услышанному. Адвокат положил руку ему на плечо, что-то говорил, но Андрей не слышал. В ушах звенело, перед глазами все плыло. Денис выдохнул. Ольга обняла Кристину, девочка прижалась к матери. Адвокат пожал руку Денису. Поздравляю. Справедливость восторжествовала. Но Денис не чувствовал радости. Он посмотрел на брата, который сидел неподвижно, будто окаменел. И вдруг понял, они оба проиграли. Андрей потерял квартиру и надежду, а Денис потерял брата. Заседание закончилось. Все начали расходиться. Андрей поднялся и медленно пошел к выходу. Денис догнал его в коридоре. «Андрей, подожди», — сказал он. Брат остановился, но не обернулся. «Давай поговорим», — попросил Денис. «О чем?»
Голос Андрея был пустым. Ты выиграл. Что еще нужно? Я не хотел, чтобы все так вышло. Андрей повернулся. Лицо его было бледным, глаза красные. Ты не хотел? Усмехнулся он. Но ты же судился со мной. Ты же привел адвоката, свидетелей. Ты боролся за эту квартиру. Я боролся за волю отца, возразил Денис. Воля отца, повторил Андрей. Отец не любил меня. Вот в чем дело. Он всегда любил тебя больше. Ты был веселым, открытым, а я серьезным, скучным. И вот результат. Даже после смерти он показал, что я для него ничего не значил. В голосе Андрея прорвалась боль, такая сильная, что Денис почувствовал комок в горле. «Это не так», — попытался возразить он. «Отец любил тебя». «Нет», — отрезал Андрей. «Не любил. И теперь у меня ничего нет. Ни семьи, ни дома, ни брата. Спасибо тебе, Денис. Спасибо за все». Он развернулся и пошел прочь. Денис хотел остановить его, но не нашел слов. Он просто стоял в коридоре суда и смотрел, как брат уходит из его жизни. Прошло 3 месяца. Кристина официально стала владелицей квартиры. Денис с семьей приехали туда, чтобы разобрать последние вещи отца и решить, что делать с жильем дальше. Андрей съехал сразу после суда. Снял небольшую комнату на окраине, забрал свои вещи и больше не появлялся. На звонки Дениса не отвечал, на сообщения не реагировал. Будто провалился в никуда. Квартира встретила их пустотой. Мебель осталась, но без людей она казалась чужой, мертвой. Кристина зашла в комнату деда и села на его кровать. «Папа», — позвала она. Денис подошел. «Я не хочу эту квартиру», — сказала девочка. Из-за нее все поссорились. Дед умер, а мы начали делить его вещи, как стервятники. «Кристина, не говори так», — попытался остановить ее Денис. «Но это правда», — вскрикнула она. «Дядя Андрей теперь нас ненавидит. Ты больше не разговариваешь с братом. И все из-за этой квартиры. Дед хотел мне добра, а вышло наоборот». Девочка заплакала. Денис обнял ее, чувствуя, как сжимается сердце. Она была права. Квартира стала проклятием, разрушившим семью. «Может, нам продать ее?» — предложила Ольга, входя в комнату. «Деньги разделить. Половину отдать Андрею». Денис задумался. Это было разумное решение. Но он помнил слова отца о том, что хотел дать Кристине будущее. Продав квартиру, они предадут его волю. «Не знаю», — признался он. «Я правда не знаю, что правильно». Они сидели втроем в пустой квартире и молчали. За окном светило солнце, во дворе играли дети. Жизнь продолжалась, а они застряли в прошлом, в наследстве, в ссорах. Вечером Денис решился. Он нашел адрес, где теперь жил Андрей, и поехал туда. Комната оказалась в старом доме без лифта, на 5-м этаже. Он поднялся, постучал. Андрей открыл не сразу. Когда увидел брата, хотел захлопнуть дверь, но Денис успел вставить ногу. «Послушай меня», — попросил он. «5 минут». «Мне нечего тебе сказать», — ответил Андрей. «Тогда просто выслушай». Андрей не уходил, но и не приглашал войти. Стоял в дверях и смотрел на брата с такой холодностью, что Денису стало не по себе. «Мы продадим квартиру», — сказал Денис. «Половину денег отдадим тебе». Андрей молчал. «Ты слышал?» — переспросил Денис. «Мы разделим деньги поровну. Это справедливо». «Справедливо?» — наконец заговорил Андрей. «Теперь ты решил, что справедливо? После суда, после того, как доказал всем, что я алчный и жестокий». «Я не это доказывал», — возразил Денис. «Да? А что тогда?» «Что я не заслужил квартиру.
что 5 лет ухода ничего не значит. Денис сжал кулаки, пытаясь сдержаться. Андрей, я понимаю, что ты чувствуешь. Понимаю твою боль. Но это не был мой выбор. Это был выбор отца. Выбор отца, повторил Андрей с горечью. Знаешь, что самое страшное? Я до последнего надеялся, что он оценит мою заботу. Что скажет спасибо, хоть раз в жизни скажет, что я молодец, что я хороший сын. Но он даже этого не сделал. Просто оставил квартиру твоей дочери и умер. В его голосе была такая боль, что Денис почувствовал ее как свою собственную. Он вдруг понял, что проблема была не в квартире. Проблема была в том, что Андрей всю жизнь пытался доказать отцу свою ценность, а тот так и не увидел этого. «Отец любил тебя», — сказал Денис тихо. Просто он не умел это показывать. После смерти мамы он стал другим, замкнутым. Но это не значит, что он тебя не любил. Если он меня любил, то почему не оставил мне квартиру? Спросил Андрей. Почему выбрал внучку, которую видел 4 раза в жизни? Денис не знал, что ответить. Он сам задавал себе этот вопрос и не находил ответа. Может, он хотел, чтобы ты начал свою жизнь, попытался предположить он. Чтобы не жил в прошлом, в этой квартире, где все напоминает о нем и маме. Андрей усмехнулся, красиво придумал. Только не верю. Денис вздохнул. Хорошо. Тогда просто скажи, что тебе нужно, чтобы мы помирились? Деньги? Я отдам тебе все. Квартиру? Кристина откажется от нее в твою пользу. Что угодно, только давай не будем врагами. Андрей долго молчал. Потом тихо сказал: я не хочу твоих денег. Я хотел, чтобы отец признал меня. Но его больше нет. И ничего не изменить. Мы же братья, попытался достучаться Денис. Неужели квартира важнее семьи? Для меня не квартира важна, ответил Андрей. А принцип? Справедливость. Денис тяжело вздохнул. Он смотрел на брата, и в этот момент, впервые за долгие годы, увидел не противника, а измученного, одинокого человека, который так и не оправился от детских обид и чувства ненужности. «Какая справедливость, Андрей?» — спросил Денис тихо, почти шепотом. «Отец умер. Мы уже не можем изменить прошлое. Ты говоришь о справедливости, но я слышу только боль. Ты хотел, чтобы он тебя признал, правда? Чтобы сказал, что ты был хорошим сыном. И ты думаешь, что если получишь эту квартиру, то это будет его запоздалым признанием». Андрей вздрогнул, словно Денис ударил его. Его глаза, полные злости и усталости, на мгновение стали влажными. «Не смей», — прошепел он. «Ты не знаешь, что я чувствовал. Ты всегда был любимчиком. Тебе не нужно было ничего доказывать. Ты просто приезжал, улыбался, и все. А я 5 лет жил в этой тюрьме, выполняя его прихоти, пока ты строил свою счастливую жизнь. И в конце он вытер об меня ноги этим завещанием. Какая мне теперь разница, что ты хочешь разделить? Ты думаешь, деньги могут заменить то, чего у меня никогда не было?» «Нет, не могут», — согласился Денис. «Но ты можешь сам начать новую жизнь. Отпустить эту обиду. Мы предлагаем тебе половину. Это честная цена за те годы, что ты посвятил отцу. Используй эти деньги, чтобы купить себе жилье, чтобы начать все сначала». «Начать сначала?» Андрей покачал головой. «Ты не понимаешь. Ты хочешь купить мою совесть. Ты хочешь, чтобы я забрал деньги и ушел, чтобы ты мог спокойно жить дальше, не чувствуя вины за то, что ты любимый сын. Я не возьму твоих денег. Они мне не нужны. Я хочу, чтобы ты жил с этим. Жил с мыслью, что из-за этой квартиры ты потерял брата. Вот это и будет моей справедливостью». Он сделал шаг назад, и прежде чем Денис успел что-либо сказать,
резко захлопнул дверь. Денис стоял в темноте коридора, прислонившись лбом к холодной обшарпанной двери. Он чувствовал опустошение. Все, что он мог, он сделал. Он предложил мир, предложил деньги, предложил даже отдать квартиру. Но Андрей выбрал боль. Выбрал обиду, которая была для него важнее семьи и благополучия. Денис спустился вниз, вышел на улицу, сел в машину и поехал домой. Он знал, это был их последний разговор. Их пути разошлись окончательно. Прошел год. Квартиру Олега Степановича продали. Кристина, которая формально оставалась ее владелицей, приняла это решение первой. «Я не хочу этот дом», — сказала она родителям. «Он пахнет ссорой и смертью. Мне не нужно наследство, которое разрушает мою семью». Денис и Ольга, посоветовавшись с адвокатом, продали жилье. Они открыли 2 отдельных счета. На один положили ту часть денег, которая предназначалась Кристине, на будущую учебу в медицинском, как и мечтал дед, хоть и косвенно. Второй счет, половину всей суммы, они оформили на имя Андрея, чтобы он мог получить эти деньги в любой момент. Денис отправил брату одно единственное сообщение с реквизитами счета, коротко объяснив, что это его доля и что он может забрать ее, когда захочет. Ответа не последовало. Андрей больше не выходил на связь. Он сменил работу, съехал с той комнаты на окраине и, казалось, полностью стер себя из жизни брата. Денис несколько раз пытался найти его через общих знакомых, но Андрей будто провалился сквозь землю. Он не взял деньги со счета, который оставался нетронутым. Для Андрея эти деньги были символом подачки, а не справедливости, и он предпочел нищету и одиночество, но только не признать, что его борьба была напрасной. Кристина поступила в гимназию с медицинским уклоном. Она по-прежнему держала на полке ту книгу про старика и рыбу, которую когда-то принесла деду. Она часто говорила о нем, но без горечи, а с теплым, светлым чувством. Она помнила деда, который улыбался и брал у нее книгу, несмотря на плохое зрение. Она сохранила ту любовь, которую дарил ей дед, не ожидая ничего взамен. Денис, глядя на дочь, понимал, отец принял правильное, хоть и жестокое решение. Он выбрал будущее, которое воплощала внучка, а не прошлое, которое держало в плену Андрея. Он не смог открыто выразить свою любовь к старшему сыну, не смог поговорить с ним при жизни, и этот невысказанный разговор стал проклятием, которое сломало Андрея, но дало свободу всем остальным. Однажды вечером, в годовщину смерти отца, Денис сидел на кухне с Ольгой. «Как думаешь, он когда-нибудь позвонит?» — спросила Ольга, глядя в окно. Денис молчал. Он знал ответ. «Не знаю. Может, и нет». Он поднялся, подошел к окну и посмотрел на ночной город. Он больше не чувствовал злости или обиды на брата. Была только тяжелая, ноющая тоска по семье, которой больше нет. «Я не могу его спасти», — сказал Денис. «И не могу изменить того, что было». Он повернулся к жене. «Но я могу заботиться о тех, кто рядом». Он подошел к Ольге, обнял ее и почувствовал тепло и надежность. Это было то счастье, о котором он говорил отцу. Простая человеческая близость без слов и ожиданий. Денис так и не помирился с братом. Андрей остался в его памяти, как живой укор, как разрушенный мост. Но Денис научился жить с этой потерей, приняв, что иногда, чтобы двигаться вперед, нужно отпустить не только прошлое, но и тех, кто решил в нем остаться. Справедливость восторжествовала в суде, но семейный мир был потерян навсегда. И это было самым горьким наследством, которое оставил им отец.